почему Glamrock Фредди в конце FNAF Security Breach убивает нас. Поставь лайк на видео и напиши в комментариях огонь или Фредди придет ночью. На протяжении всей игры Фредди помогает тебе и защищает тебя. Он ведет тебя по пиццаплексу и спасает от Венни, чтобы ты смог пережить ночь. Но ближе к финалу все меняется, потому что ты находишь Уильяма Афтона, запертого глубоко под землей в зарядной капсуле в облике Бернтрапа. В тот момент Афтон начинает пытаться захватить систему Фредди и заражает его как вирус. У тебя есть ограниченное время, чтобы остановить Бернтрапа, пока Фредди не будет полностью под контролем. Если ты не успеваешь, глаза Фредди становятся фиолетовыми. Это знак, что Афтон полностью взял управление. И в этот момент глаза Фредди становятся фиолетовыми. Это знак, что Афтон полностью взял управление. И в этот момент Фредди... Мой Бог меня услышал, мой Бог ко мне пришел.